Спит березка, дремлет тополь, лес и поле, все молчок. Ну, а я-то, детка, опань, развеселый мужичок. Принастрою балалайку, брякну в тонкую струну, разом песенку и байку, что есть духу, затяну. Эй, эх, не в неведомой стране, а в перемяской стороне. Жили чуть не 200 лет бабка шустрая и дед. Раз прекрасно жили, были, не тужили, печь топили и пекли с утра блины вот такой величины. Вот такой вот ширины и такой же толщины. Ну, а если без прикрас, каждый блин был в самый раз. Старички их клали в рот, безо всяких, без хлопот. Детка, блин, бабка, блин, он один, она один, бабка два, детка два. Так и двигались дела. Ни шатки, ни торопки, все возле сковородки, все отлично гладенько, все масляно да сладенько. Но вдруг не было печали, бабка с дедом заскучали. Ох, вот едим блины, едим, а все как-то настоящего веселья в избе у нас нет. Да и блин-то последний. А дай-ка я от скуки этот последний блин тоже съем. Глядишь, мне от него чуток станет повеселее. Да хоть и мне скучно. Я тоже хочу этот блин съесть. Я блин и пекла. Я муку для теста молола. А я для теста воду носил. А я тесто замешивала. А я дрова колол, печь растапливал. А я на огонь сковородку ставила. Ой, вот был бы у нас свой внучок, он бы нам ссориться не дал никогда. Конечно бы не дал. Он и блины бы все до последнего разделил. Он бы и в работе всякой помог. И повернул бы все у нас совсем на веселый лад. И скуку печаль бы нашу развеял. Нет, пойду. Пойду поищу нам какого-нибудь внучонка. Пусть даже приемыша. Да куда теперь пойдешь-то? Куда? На дворе зима. Вокруг снегу намело, конем не пробить. А пойду куда? Клюка поведет. Жди меня, бабка, с внучонком. Да. У крыльца снегу по колено. Дальше по пояс. А еще дальше. Так и вовсе по уши. Эх, не найти мне, видать, никакого внучонка. Никакого приемыша. Эй, чи? Может, ты у нас внучонком-то будешь? Может, ты согласишься? А что мне придется делать? Ну, всякую домашнюю работу. А после работы делить да есть вместе с нами теплые блины. Гулёна! Бездельник ты это! Ну вот, внучика нет, и клюка тебе сломалась. Есть внучик! Есть! Это я! А? Вы
пошел я, малышка, быстренькие ножки, мне теперь для деда протопить дорожки, помогу не бабки, намелю ей мучки, у меня не даром крепенькие ручки, крепучки. Самый настоящий, смелый, работящий, дедушки и бабки, внучек подходящий. Да ты кто? Откуда-то? А я от твоей клюки отломился. Разве ты не слышал мою песенку? Да хоть как тебя звать-то? Так, Обломушком-бережком, так и зови. А еще внучонком. Погляди, старуха, погляди. Вот у нас и внучек. Бережок. Ой, радость-то. Радость-то какая. Только маленькая очень. Ой, да ты меня на ручках покачай. Я и вырасту. Ой. А теперь дайте во что обуться, во что одеться. Малость перехватывала поточки-то. Ну, ладно, побегаю в больших. Побежу потуже и не свалится. Ну, говорите поскорее, за какое дело приниматься. Может, снег на дворе расчистить? Дров, воды принести? Ага. Ага. Вот это работничек так работничек. Нам теперь остается только блины печь. Да тебя, внучек, угощать. А пока печку-то растапливаем, да блины заводим, ты, внучек, отдохни. Не, а? Не люблю отдыхать. Блины затевайте, а я пока с горки покатаюсь. Я не баба-яга, костяная нога, но я прозываюсь егинею. Я по чащам брожу, оврагам хожу. Как замечу кого, сразу в пленнички. Их со старухой внучонка завели. Кончили, видно, тужить. Задумали весело жить. А мне чужая радость не в радость. Дай-ка я этого мальчонку определю к моим дочкам прислужники. Мой. Нет, мой. Нет, мой. Дедушка, меня бабушка. Нет, мой. Нет, мой. Пир старинушки готовят, прибавляют блин к блину и совсем не знают, что внучонок их в плену. Вот ау, они покличут, где ты, внучек, милый свет? Да ни слова,
ни полслова не послышится в ответ. Не раздастся, потому что верешок в лесу пропал. Он к Егининым девчонкам, он к девчонкам нескладенкам в прислужники попал. Ой! Здравствуйте, дочки! Здравствуй, Ера! Здравствуй, Яра! Ну и здравствуй, Яра! Вот вам, доченьки красавицы, прислужник. Ему ваши приказы исполнять, вам его никуда не отпускать. Поняли? Да поняли. Ну поняли. А я тоже поняла. Ну вот и умница, славница. А я снова на охоту. Жабка, а? Что греться бы? Эй, затопи прислужник печку! А сейчас дров принесу и... Выходить тебе не велено. Не велено. Никуда тебя не пустим. Как же я дров принесу? Мой. А? Ну тогда идите со мной и вы. Пойдем. Пойдем. Только мы тебя все равно держать будем. Держать будем. Мы любим.
Филин. Филин, дай мне дорогу, а я тебе кашки дам. Ну, Филин, не держи ты меня, а то девчонки проснутся. Держи его, убежать пошли! Зачем? Только вашего Филина кашей угостить. Ага. О, опять вас на печку подсадить? Нет, нет. Мы теперь в пляс пойдем. Стукни правая нога, махни ручка левая. Хорошо на свете жить, ничего не делая. Траливали, траливали, ничего не делая. Стукни левая нога, махни ручка правая. Поесть главная забота. Старухи мне внучонку, старухи мне внучонку, старухи мне внучонку. А кому вот этот последний-то, а? А это теперь тоже мне! Да вот и славно. Ну вот и не будем больше спорить о последнем блине. Пускай он с этой поры всегда и достается Верешку. Пускай внучек растет еще быстрее, да становится еще шустрее. Спасибо. Снова мир в избе у деда, и теперь уж никогда ни лады, лихие беды не заявятся сюда. Не заявятся сюда. Бабка, дед теперь у печки не заводят счет блинам. Верешок во всем советчик, и утеха старикам, и утеха старикам. Эх! Он для них как лучик ясный, он ведь тоже молодец. Ну, а если все в порядке, все дела и тропки гладкие, значит, сказочке конец, значит, сказочке конец. Сказочки.